Здравствуйте. Можайская, да? Да. Туда. Пристегнетесь. Ой, начинается вот в деревне. В смысле? В смысле? Пристегнись, отстегнись. Не, ну... Безопасный же. Мы, конечно, не в самолете, там стюардессы объявляют, а здесь... Да, там приятней, согласен. Это приятней? Конечно. Ай, ё-моё. Ну все, едем домой, да? За холодильником ехали. Все нервы измотал мне. Я тебе измотал? Конечно. Нифига себе. Не, нормально. Вот скажи, дружище, а? Вот хочу купить холодильник, да? Так, Наеб... сломался. Ну, сломался, один хрен. Короче, смотри, я и говорю, блин, давай возьмем за 50 тысяч, нормальный холодильник стоит. Что мне жена сказала? Ты дурачок? Хочет за 120. Вот как ты думаешь, какой лучше? Лучше купить подороже и хороший, чем какую-то дешевку. И мало того, ты у меня столько много кушаешь, что лучше покупать сразу большой холодильник. Магазинам мне не нужны. Ха, так ты не ешь, блин. Я считаю, один и ем, конечно. Зато тебя кормить надо. Да. Иначе я могу похудеть. Я могу похудеть. А может, это и к лучшему. Не к лучшему. Сейчас холода. Вот, дружище, какой холодильник лучше взять? Я, честно говоря, пожалуйста, проходите. Я чувствую, что у вас, какой-то конфликт назрел в этом плане. Я не очень хочу, так скажем... Ну, то есть это ваше внутрисемейное дело. Я думаю, что вы можете... Не, ну вполне... просто, блин, она хочет дорогой, блин. Так. А нафига дорогой покупать-то? Они, в В принципе, конце один... концов, в доме хозяйка я. А ну пошли. Не на горло брать. Не рекомендую. Я этого не люблю. Я, возможно, скоро вернусь. Нормально повернула ты сейчас мне. И я тебе говорю, как лучше. Как лучше? Есть поговорка. Послушай женщину, сделай наоборот. Не всегда это срабатывает. 99,9. Нет, это не так. Да. Я тебе говорю. Нет, холодильник за 50 тысяч берем, короче говоря, не мучаемся. Нет. Чё, блин? Вот как ее убедить? Будет А? так, Скажи как мне. я сказала. Будет так, как я сказала. Все. Он мне нравится. Ты мне его... Мне бы домой. Кто финансовый директор у вас? Я. А, теперь ты, да, называется? Хорошо, ладно. Когда я получу зарплату, я посмотрю, какой ты будешь финансовый директор. Если у тебя такой же будет финансовый директор, как с меня балерина. Хорошо, я твой бухгалтер. Угу. А, то есть ты мне насчитываешь, да? Да. Блин. А знаешь, в чем проблема, дружище? Так, Карточка-то у нее моя. так, Блин, и она действительно заведует ей. так. Блин, а приходится... Блин, и не Что поспоришь нахрен. должно быть по-другому как-то? Да. Как? Холодильник за 50 тысяч. Нет. Да? Нет. Да? Да нет такого закона! Я даже не берусь вас рассудить, потому что, есть аргументы, я так понял, и за, и против, и одной стороны, и другой. Здесь даже, я не знаю, а как насчет компромисса? Я, может быть, скажем, холодильник за 80 тысяч. Ну, что-то... Не хочет она за 80. То есть тут... Она исключительно за 120. Вот увидела... Потому что он там две двери, двухдверный. Я всегда такой холодильник хотела, да. У подружки увидела, блин. Так у мужика. Мне вот эти длинные, вот эти высокие не нужны. Так правильно, у твоей подружки муж зарабатывает сколько? Я думаю, вопрос исчерпан, да? Андрей, я даже место освободила. Ты место освободила. Чтобы... Но рядом с тем холодильником можно поставить еще, допустим, морозилку. Морозильник, Да, там и есть морозилка. Там маленькая морозилка. Там хорошая, нормальная морозилка. Тебя прокормить хватит. Все, ну там мало, блин, не, нафиг. Нафиг. Вот давай лучше послушаем человека со стороны, а? Вот что вы нам посоветуете?
что я вам Что? посоветую? Ну, во-первых, я вам посоветую как-то не ругаться по этому поводу. Я думаю, что это не тот повод, который стоит вот споров каких-то лютых. Я думаю, что... А что я думаю? Я думаю, что принять решение все равно придется вам. Потому что я тоже за большие холодильники. Но у меня семья большая. У меня жена, 2 детей. Мы, много продуктов. Если вас 2 только, да... Почему еще собака? И еще собака. Если вам действительно... Собака сказала, между прочим, купить за 50 тысяч. А, собака сказала за 50 Да, тысяч? именно так и сказала. Молодой человек, а может нам купить вообще премиум за 160 тысяч? Может, вы нам поможете в этом? Я? Да. А что нет-то? Это как, по-моему, Ну, деньгами? вы же Как? таксист, народ богатый. Кучеряво живете. Смотрите, какая у вас красивая, хорошая машина. Я понял. Я юмор теперь понял. Я просто сначала не понял, а теперь понял. Ладно, я пошутила. Я это уже понял. Сначала я, честно говоря, не очень понял. Я думал, что мы сейчас, действительно будем как-то скидываться на холодильник за 160. А почему бы и нет, кстати? Да, действительно. А почему бы и нет? Вот говорят же, надо помогать друг другу. Да, согласен. Так Вот. и сделаем. Вот. Так что покупаем тогда за 160, нам человек поможет. Да. Вот и замечательно. Ну все, решили, да, тогда Да. едем за холодильник? Да, за 50 тысяч. Молодой человек, А остальные нам его чаевые. Вы нам его отвезете? Никуда. Кого его? Мужчину? Нет, Холодильник. холодильник. Вот мы подъехали уже, а холодильник в смысле отвезете? На этой машине, что ли? Да. Почему нет? А как вы себе это Слышь, я тебе представляете? 250 рублей дам. Сверху. Мы закинем с тобой, загрузим и поехали, тебе 200-250 рублей там максимум докину и... Куда вы собираетесь? На крышу, что А мы ли? А разгоним. вон багажник я Сиденье, поднимем. багажник. Да он не влезет. Да даже если влезет, вы что, угораете? Как я Ну, чуть-чуть холодильник там будет дать? приоткрыт капот задний. Так нет, вы представьте себе холодильник, он же не вот в том виде даже, как вы хотите а вы какой хотите-то в итоге? Какой вы решаете? Купить-то за 50 или за 120? Ну, если ты За добавляешь, 50, то мы если за он 160 берем. Если маленький, он, Не, если то ты я... добавляешь, то мы за 160 берем. Да не, друзья, там еще коробка есть. Он в коробке, а внутри пенопласт, коробка, он огромный. Он даже если влезет, багажник не закроется. Как мы поедем-то? Веревочками привяжем и все нормально. веревочками? Ну, хорошо, скотчем, чтоб ты не Да плакал. Каким скотчем? Да я, во-первых, я не плачу, во-вторых... Вот не надо. Нет, просто понимаете, если обращаться в грузовое такси, то там очень дорого. А мы вам доплачиваем, 200 рублей. 200 рублей тоже деньги. Мужчина 250 предлагал. Хорошо, 250. Я Знаешь, согласна сколько на ты шавирами 250. можешь посидеть, как человек. А, да? 250 Конечно. это тоже деньги, да. Нет, друзья мои, я все понимаю, но боюсь, я не потяну все-таки. Да. Не моя история. Давайте, может быть, вы как-то, не знаю, Не-не-не. доставку закажете из холодильника, господи, из магазина. И, соответственно, на доставке, может быть, она там бесплатно или какой-то бонусом вам пойдет. Я даже не представляю, как мы сюда... Ты нормальный чел, я тебе 200 рублей предлагаю. Вот, пожалуйста, 30 тысяч на чай. Чел-то я нормальный, но 200... Ну, так я тебе предлагаю нормальные деньги. 200 рублей нормальные деньги? Конечно, ты в шавирме поешь. То есть вы хотите... Желудок себе даже портить не будешь, Вы хотите купить холодильник за 120 тысяч и доплатить мне 200 рублей и за 500 рублей перевести холодильник на этой машине? Я открою тебе маленький секрет. Тебе, скорее всего, никто не говорил, но ты мудак. А вы Почему нет? считаете 200 рублей не деньги? Нет, я считаю, что любые деньги это деньги, просто они немножко неадекватные услуги. Вот в чем вопрос. Да. И как-то вам надо, все-таки если... Зажрались таксисты нынче. Купите себе большую машину, а потом... Видимо, ее зажрались, да. А потом что? А потом начинается пальцы гнуния. Я не поеду туда, мне это не надо. И, друзья, я на всякий случай уточню, вам очередь не пора занимать за холодильником? Мне ехать надо. Вы как? Мы же приехали уже вроде, да? Не, ну чё, давай, 250 последняя цена, я тебе доплачу. Какой И... 250? Я даже скотч куплю дополнительно. Нет, друзья мои, точно нет, без вариантов. Давайте что ты самостоятельно. Как-то без меня точно. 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 Ну ладно, пошли договариваться о доставке-то. Пошли мы тогда. Да, ничего. Спасибо, всего хорошего. Не заработаю Ладно. сегодня лишние 250 рублей. Да. А так бы жена порадовалась, что покушал. Да. А так она у меня не радуется. Всего хорошего. Ёб твою мать. Ёб
Мать, красотища какая! Стоят, обсуждают. Обсуждают, наверное, сейчас вернутся и скажут: с тобой, зажратый таксист. 270 и по рукам. У меня, бля, вопрос на засыпку. Насколько люди бывают, как есть такая поговорка, простота хуже воровства, да, или что-то такое. Ну, то есть, людям вообще не, ну, давай мы тебе заплатим холодильник за 120 тысяч, не могут, не хотят вызвать себе. Что-то я вообще, сука, нет. Вы знаете, я периодически могу какие-то вещи делать бесплатно, да, в качестве благотворительности. Ну, вы себе представьте, даже если бы у меня была бы крыша, да, это как совдеповская такая хуйня. Мы, блядь, я даже себе слабо представляю, как мы втроем с этим стройным мужчиной кладем холодильник, потом, знаете, этими, сука, как они, от экспандера такие жгутики прихуиваем, да, чтобы он крепко держался. И вот с такой шляпой на багажнике мы едем таких 20 километров в час с аварийкой, и мне платят 250 рублей сверху. Это ж просто мечта любого таксиста. Просто каждый день такие услуги оказывал, вот ей-богу. Это же просто вот то, что мне нужно. Невероятно просто. Это что-то с чем-то, конечно. Нет, я не знаю, может быть, холодильник ко мне и влез бы, блядь, но я, короче, не готов экспериментировать, если честно. Ну, вообще странно от людей такие предложения слышать периодически. Думаешь, в какой-то параллельной реальности, что ли, живете. А потом было бы, вот, это потом, знаешь, какая история. Мы бы подъехали к породнику, мы бы сняли его, я бы сказал, ну все, пока, не, подожди, куда ты, ну куда спешишь? У меня есть еще 100. И у нас 12-й этаж, и лифт не работает. И 100, чувствуешь? Пахнет деньгами. Я скажу: ах, ну где же вы были раньше? Хватит 100. Холодильник на себя на горб, и на 12-й этаж ебать ножки накачал, вообще замечательно. Ну, типа, так, наверное, должно выглядеть. Хорошо, что я не сказал это при них, не подал им идею. Я думаю, что они тут еще полчаса сидели и качали бы мне. Ладно. 330. 330. Согласен. Каждому. И вперед. Как вот, как, а не как, да, видимо, не объяснить, если люди в своих каких-то ожиданиях живут. Дай бог им холодильник, много продуктов, вот, и мира в семье. Ну, а вы, как всегда, пишите: Женек, что ж ты, блин, за жадная сволочь такая, не можешь людям сделать доброе дело. Холодильник! Отвести и поднять на нужную высоту. Мне будет стыдно, но я переживу. Пишите. Друзья, в эти непростые времена есть выходы для того, чтобы заработать денег и как-то пережить трудности. Если вдруг вас уволили с работы, либо сократили, либо по каким-то причинам вы лишились дохода, вы всегда можете, и у вас есть личный автомобиль, вы всегда можете воспользоваться тем, чтобы поработать в такси, временно или постоянно. Пожалуйста, мы всех приглашаем. У нас очень крутой парк, у нас реально моментальные выплаты, у нас офигительная служба поддержки, и мы подключаем в течение вот такусеньки короткого времени. Всех приглашаем, все, кто нуждается, и все, кто планировал работать в такси, приходите к нам, обязательно мы всех накормим, обуем и обогреем. Не грустите, все будет хорошо. Удачи!